Российский диктатор Владимир Путин записал поздравления с Международным женским днем, но в итоге стал поводом для насмешек. В видеоролике, который изначально опубликовала кремлевская пресс-служба, забыли вырезать неудачные кадры. На видео после поздравления Путин начал кашлять, запинаться и предложил перезаписать видео. Давайте-ка я еще раз скажу, потому что перешило, да? Я чуть не закашлялся. Много говорил. После этого кремлевский глава повторил свою речь снова. И хоть видео с ляпами сразу же убрали с сайта Кремля, оно успело разлететься по различным пабликам. В сети даже предполагают, что видео с неудачными дублями опубликовали специально, чтобы доказать, что официальные ролики с Путиным не сгенерированы искусственным интеллектом. При этом некоторые Z-блогеры уверены, что слив видео с ляпами Путина не случайность, а намеренный саботаж. Отмечается, что это может быть признаком бунта. Конфузы с видеороликами Путина случаются не впервые. К примеру, ранее поводом для обсуждений стало новогоднее поздравление российского диктатора. Тогда аналитики Информнапалм заметили, что 31 декабря за несколько минут до Нового года на официальном сайте Кремля опубликовали ролик, на котором он был в черном галстуке. Но через несколько минут видео удалили и заменили его на другое, где российский диктатор в красном галстуке. Аналитики предположили, что в ролике был не Путин, а сгенерированный искусственным интеллектом аватар. Журналисты также разоблачают длительное отсутствие Путина в публичном пространстве. По данным расследовательского проекта «Система», 2 и 3 марта Путин не появлялся перед телекамерами, а видео с его участием, скорее всего, были записаны ранее. Также в феврале было замечено исчезновение Путина на 11 дней. Тогда пресс-служба выдавала старые видеоролики за новые. Вернемся к России. Вы сказали, что Путин проиграл геополитически очень сильно, он геополитически ноль, по-вашему, я тоже согласен с этим. Вы прекрасно, вы лучше меня точно знаете, как устроена эта система власти в Российской Федерации и их идеологическая машина. А насколько это сильно вредит его имиджу внутри страны, насколько это большое поражение. Стал ли он слабее в глазах своего окружения? Или там уже все равно, что проиграл Путин, они его настолько боятся, что будут закрывать глаза на все? Очень сложно говорить, потому что в Российской Федерации очень сложно понимать социологию. Она вся закрыта, она вся вральная социология. Там у меня ощущение все-таки нет такого, что в Российской Федерации есть революционный класс. То есть там есть довольно большое количество населения, которое недовольно этим, пассивно. То есть, грубо говоря, оно будет ждать, пока Путин либо сам помрет, либо, так сказать, ну вот как при Сталине было, да, потому что при Сталине ведь не было забастовок, не было выходов на площади, не было людей, которые с оружием в руках боролись против сталинского режима, да, их просто там сажали, крутили, вот, и все ждали, пока Сталин просто сдохнет. И когда он сдох, вот тогда появилась возможность чего-то там поделать, да, и то не сразу. Вот у меня такое впечатление, что с путинским режимом будет примерно то же самое, хотя он, конечно, слабее Сталина, и в этом смысле это будет, мне кажется, проще потом после ухода Путина с арены, потому что он все-таки человек, хоть он и сидел 25 лет, но он всем надоел, и все понимают, что он мелковат для Сталина. Вот. Но чтобы из-за этого возникло какое-то там движение революционное, и кто-то бросился как Пригожин на Москву с оружием в руках, вот в это я не верю совершенно. Ну что ж, закончим известной шуткой. Тот сдох, да, что появлялось. Помните, даже в Москве в начале войны были эти баннеры. Тот сдох, и этому недолго осталось, и этот не вечный. Но сегодня, конечно, на такую смелость в Российской Федерации уже мало кто способен на 5-м году войны.